Всем привет, друзья! Сегодня мы погнали на Вести Кросс Челябинск. Буду снимать на камеру, на экшн камеру, которая прикреплена к голове. Поэтому с помощью двух саморезов. Двух саморезов, да. Поэтому сильно не обессудьте. Если что-то не нравится, пишите. Это экспериментально. Напомню, что мне заменили два амортизатора, две стойки амортизатора, и левую и правую последнюю. Начнется плохая дорога, и будем слушать, как работает подвесон. Кстати, наверное, надо скорость замедлить, потому что на быстрой скорости никогда, да, не было этого звука. Сейчас специально дорога, когда испортится, мы замедлимся. Да, по городу сейчас ездили? Я не слышал. Да, вот по городу ездили, то есть вот у нас сейчас в машине 4 человека. И как бы никто не слышал. Вот сейчас я переторможу. Давайте. Шин сзади нету. Специально буду кочки собирать. Надо еще даже медленнее, наверное. Так. То есть вот едем мы по кочкам, по которым в принципе всегда брякает. Я их даже собираю тут специально, все трещинки и так далее. То есть этого звука нету. Дело все-таки было в амортизаторах СААЗ. Не знаю почему. Вот сейчас еще. Мы всегда по транспортно ездили, я слышал всегда вот это бряково. Сегодня же ездили по транспорту. Ну, ничего. В общем, подвеска стала работать гораздо тише, что очень радует. Это еще зимние колеса. Скоро мы переобуримся на летние. И, думаю, будет еще тише. Так, ребят, мы свернули с трассы, покажи. Хотим доехать вон до рыжих бунгал непонятных по не очень хорошей дороге. Но как раз тему послушайте. Бряки. Остались или нет. О, нифига тут сносит-то. Слушай, а машину-то замараем, похоже, все-таки. Ладно. Я вот слышу, вот сейчас реально слышать стал, как вода плещется, блин. Надо что-то сделать все-таки. Ты же хотел бутылку? Да хотел, но не засунули еще. Вот жду, когда погода более-менее сухая будет возле гаража. Тогда и мне сразу надо. Но. А так бряков нету. Да ничего нету. Тишина. Так что, ребят, давите дилеров. Пускай амортизаторы СААЗовские. У кого брякает говёные, пускай меняют их. Издалека они красивее смотрятся, конечно. А, так тут все, вон зона закрытая какая-то. Въезд запрещен. Частная территория. Вот посмотрели, что это такое. Что там написано? Хрен знает, что. А, собачки. Короче, непонятно, что там такое. Сторож не выходит, к сожалению. У кого есть какие идеи, ребят, пишите в комментариях, что здесь может быть вообще. Развернулись. Так, ребята, что мне нравится в машине? Нравится, конечно, количество места в салоне, регулировка руля, то, что он и по высоте, и по вылету регулируется. Значит, посадка, сиденье, в принципе, да, все комфортно, удобно. Рулежка, управление. Управление мне нравится до скорости, наверное, 130-140. Далее машина уже становится менее управляема. При этом отмечу, что седан, просто Веста седан, за счет того, что она ниже, она рулится лучше. То есть ее
не наклоняет на поворотах, не кренит, так как эту. Ну и на скорости она просто более устойчивая. Что касается движка, по движку я пока не понял. Сразу говорю, что с низов этот движок тянет не очень. То есть с места разгон он больше орет, чем едет. И я замечал, что у него есть такая проблема, что педаль газа, когда ты в пол нажал, он не сразу идет отклик с педалью, а машина вот некоторое время думает, как будто раскачивается. И потом вот как бы выстреливает, ты начинаешь ехать. А далее уже, вот, например, по трассе, если брать скорость, разгон, мы сейчас едем на 5-й, 120. То есть если я даже газ в пол вот сейчас сделаю и кратковременно, в принципе, я думаю, она поедет нормально. Вот сделал, даже на 3-ю переключилась и сразу же подхватила. Уже 130-140. Поэтому на больших оборотах машина едет довольно-таки нормально. По трассе это позволяет совершать маневры. Значит, что мне не нравится? Не нравится мне гудок. Не знаю, слышно вам было или нет, но он очень смешной. И явно не для этой машины. Больше подходит для Аки или Део Матиза. Ну, короче, женский. На предыдущий Веста седан у меня был прям такой басистый, классный. Не знаю, почему они его убрали. Я вообще заметил, что чем дальше, тем АвтоВАЗ почему-то хуже внедряет всякие новшества в нее. Это, например, испортили гудок. Потом следующее, панель управления, панель приборов. Вот она рыжая. Там она была белая. Тоже считаю, что они испортили. Потому что мне этот рыжий цвет поначалу вроде, вот, да, нормально, модно. Сейчас он меня просто бесит. Меня уже реально тошнит и заворот кишок скоро будет. Белый цвет намного приятней. АвтоВАЗ вы сделаете либо белый цвет, либо как-то регулируемое, то вы тут покрасили, и вот с этим рыжим пятном теперь ездить всю жизнь. Ну не ладно, не всю жизнь, а пока не продашь машину. Далее, что еще не нравится? Не нравится мне вот наш, как он называется, подлокотник новый, здоровый. А в предыдущей машине все-таки подлокотник мне больше нравился. Он регулировался по высоте, ну, по подвеске, короче. Уже заменили по кругу амортизаторы, не по кругу, вернее, два передних амортизатора, стойки амортизатора, стойку стабилизатора, подушку двигателя. Ребят, для тех, кто хотел послушать машину, вернее, ее работу, слушаем. Сейчас буду молчать, будем ехать по довольно-таки местами плохой дороги. Проезжать также железнодорожные пути и стыки мостов.
Напомню, что еду на роботе 2.0, про который утверждают, что тут нереально ездить в потоке. принципе, хватит. Думаю, вы заметили, что на роботе 2.0 нет никаких проблем ехать в потоке, перестраиваться, притом резко. Ничего он там не тупит и не делает никаких тормозов, проблем водителю. А подвеска работает сейчас достаточно тише после замены амортизаторов. Правда, заменили амортизаторы, напомню, СААС на СААС. Так, выехали из города Челябинск, едем в сторону Снежинска, но поедем через Новогорный. Так, машина у нас теперь еще груженнее, 5 человек в машине, поэтому потяжелее, наверное, будет. Да. Кстати, кто слышит звук движка вот при маленьких оборотах, когда вот газ ему нажимаешь, но не на первый, а когда вот сейчас на вторую переключится он. Вот, сейчас газ нажму, слушайте. Да не, вроде нормально, да?
Ну, короче, какой-то звук есть непонятный. Мне вот интересно. Как будто движку тяжело. Вот кто сталкивался с этим? Может, конечно, это его особенность, и он так и должен работать. Просто непривычно после 1.6. Так, проезжаем населенный пункт Косарги. Слева национальная у нас водная компания Ниагара, где делают дурацкую газировку. Невкусную, кстати, вообще никогда и ни разу. Блин, солнце прям какую-то щеку уже так нагрело. А я помню, что, по-моему, в этой деревне когда-то пробки были. Как мы тоже поехали объезжать. Поехали. Да, и попали в пробку большую. Не в этом. Ну, Или в конце в этой. в этой там круговое движение было. Да, в Мы этой. поехали где-то. Может, сейчас оно и будет. Да не, там, по-моему, ремонт дороги какой-то был. Мы как раз тогда на Новогорно, кстати, ехали. Ну, поэтому все Как сейчас на небольшой поселочек. А, может и не этот, кстати, да, не этот, значит. Я говорю, не в этой деревне. На часик, на полтора. Подольше поехали. Ну, если сейчас еще куда-нибудь не свернем. Ну, к вечеру приедем. Так, решили повернуть на поселок Мирный, посмотреть, насколько он мирный и почему он вообще мирный. Ни разу там не были. Дорога вроде нормально туда смотрится. Так, 8 километров до него всего. Вон он похож. Вот реально, машина, когда нагружена, 5 человек, идет мягко, прям как Титаник. Вообще тема. Надо всегда на полно нагруженной машине ездить. Давайте мешки с песком. Ну, там тогда багажник вот так потом. Ну, в салон возьмем. А, и в салон. Ну да, нормально. Слушай, так нифига себе, ребята, реально уже снега почти нет в полях. Так, заезжаем. Не знаю, что это, поселок Мирный, либо город, наверное, поселок. Что-то тут вначале как-то вид не совсем радужный. По крайней мере, таблички я еще не видел, да? Не было вроде Мирный. Не было. Мгм. Странно. Он вроде как и начался, но табличек не было. А вид-то какой-то знакомый, как будто мы тут когда-то были. Или уже настолько все похоже, блин. Что-то как-то жить здесь не хочется совсем. А то машина где ездит. Но зато машина круто ездит. Закончился, не начинавшись. Дорогу куда-то идет. А куда, интересно, дорога идет? Туда проедем? Проедем сейчас здесь и, наверное, обратно поедем, потому что я не знаю, куда эта дорога, но... Да, она, слушай, вообще куда-то уводит. В какую сторону? Ну, может, это не Мирный? Там еще какой-то Бухарина, Знакомый еще. Бухарин. Сийская. Бухарина что-то знакомое, да. А это, наверное, уже Челябинск. Челябинск. Короче, ладно, как-то она ведет. Тут сейчас там выйдем, кстати, туда же дорога была.
производства типа удобрений, что ли? Там что-то сыпется, Но это работает. крутится. Слушай, тут река Зюзельга. Медиак, короче, поселок. Поедем в него или нет? Ну все, последний поселок, заезжаем, Медиак, и на Новогорный двигаем. Блин, ну вот эта же деревня в жопе, тут должна где-то быть еда. Остановки вон. Магазин, да. Сумки или два всякие. Мы же перекусили, там всяких бананчиков, булочек, хирчика. Магазин дорогой. Прям очень. Поехали обратно. А, вот они не написали. Нажми Андрей принять на этом. Что у тебя? Ну, я не знаю. Так, до Новогорного осталось 32 километра. К сожалению, сегодня психбольница будет закрыта до понедельника. Попасть туда не сможем. Как назло, медленно машина попадается и сразу же поток. Не, реально. Вот я этот движок чувствую, что пятером едем, он упирается, ему тяжело. На 1.6, когда ездил, блин, ему вообще по барабану было. Спокойно разгонялся. Заехали в населенный пункт Аргаяш. Озеро у них, по-моему, тоже, да, Аргаяш называется? Большое. Угу, озеро Аргаяш. Что, магазин надо еще раз? Так, вот смотри, у меня прямо показывает, ехать, у тебя куда? Что, едем по твоему? Поехали по твоему. Короче, два навигатора показывают разные дороги. Этот потерялся, нет, перестроился. Да, пробка. Там плохая дорога была? Да, ну мы доехали по плохой. Ну ладно. Я ж просто не помню. Вот здесь пробка была. Угу. Ну, вот сюда поехали, и она потом кончилась. Точно, она же совсем кончилась, по-моему. То есть сегодня у нас еще предстоят путешествия. Так, уже 753 километра наездили на опломбированном типа двигателе. Еще 250 и можно ехать снимать замеры масла. Ну да, в следующие выходные. Кортик у них тут. Футбольное поле, главное, трава зеленая. Ну, видимо, искусственный газон. Так-то цивильненький Аргаяшек. Справа тоже тут какая-то тема спортивная. Ой, это цирк, наверное, да, к ним приехал какой-нибудь? Нет? Ну, тоже зараз. Ух ты. Так, до Новогорного осталось 23 километра. Заезжаем в лес, выезжаем из населенного пункта. Кстати, лес такой интересный, березовый один. Это не березы. Прикольно. И по старой памяти мы вот, оказывается, ездили. Тут должна испортиться дорога.
Если ее, конечно, тут не делали. Что-то пока не наблюдаю. Немного дороги в поле. Так интересно, главное, слева у нас снег, справа чисто. Почему так происходит, непонятно. Кто знает, пишите в комментариях. Вроде солнце светит одинаково. С одной стороны тает больше, чем с другой. Так, заехали в населенный пункт Комсомольский. Такой, что-то вообще маленький населенный пункт. Нифига тут и топит. И все, что ли? Кончился? Быстро. Еще один небольшой населенный пункт. Булатово. Вот смотри, опять эта река Зюзелька. Мы ее все пересекаем со всех сторон. Кызыл-Буляк. Название как это. Название молочного продукта башкирского. Если есть такое, конечно. Так, добрались до Новогорного. Въезжаем внутрь. В поисках психбольницы. Новогорный. Он, кстати, Уральский учебно-спасательный центр МЧС России, 2 километра. Так, до больницы 1 километр остался. Едем какими-то окольными путями здесь. По дороге из Сплит. Что-то она все сужается. Ой, ёп туда. Это прям дорога. А там что-то лужа такая, смотри. Но мы, думаю, нырнем нормально. Нет, куда идет? Да? Крутой поворот направо. Ну, у тебя Яндекс вообще дурак. Чем мы тут не утонем, интересно? Нет, не утонем. Вот улица есть. Театральная. Слушай, ну, видимо, специально, чтобы психи не сбежали. Я так думаю. Ну, чё, ребят? Ну, чё, проедем мы там, а? Так, а там больница-то нет? Ну, ладно, поехали, чё. Возражений вроде нет. Возражение. Ну, все молчали. Ну, это из снега мы можем вытолкнуть ее. А впереди-то, А, ну, лопата не поможет, да? да и изморозится. Не, ну, 2 навигатора ведут туда. Кого один уже сдулся? О, Все. да чё вы все? Так, зимний режим, интересно, поможет, нет? Да. Лучше бы я тебя не слушал, ехал там. Где там? Ну, ты мне говоришь, сидеть сюда, я-то там хотел ехать по снегу. Такие вот вышки. Так, что-то мы чуть-чуть застряли. Так ты тогда в колею заезжай, Тихо, брат. тихо, тихо. Не уезжай с ним. Не спит. Так, Поехали обратно. Так обратно. Видишь, как обратно, как обратно-то? Никуда не поедешь. Пытается, что-то, но не может. чуть-чуть. Давай, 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 давай.
Короче, выехали. Выехали кое-как Нам дом строить как раз. отсюда. В общем, помог зимний режим. С раскачки вперед проехали. Ну как выехали? Нам еще надо доехать. Да давай обратно. Как обратно-то? Через грязь это? А впереди прям уже асфальт идет. Да, пофиг, поехали. Ну не асфальт, но... Ой. Тут, по крайней мере, как-то твердо. Ну смотри, к больнице-то мы ведем, правильно? Филиал областной больницы. Твердая. Не-не-не, я туда не поеду. Что-то мне там не хочется. Слушай, ну больницу спрятали, психиатрическую, куда-то непонятно. Я думаю, вот дом стоит. Я думаю, там по дворам можно было проехать. Думаешь? Но... Что, разворачиваться тогда? На, снимай. Как только развернуться тут. Назад и разворачивайся. Что назад? Назад и двигай, там трава. А что думаешь, может вперед-то вон какая дорога, может проедем или нет? Да посмотрите, там что тут. И там выезд. Нет? Ну ладно. Так она сколько будет длиться? Хрен его знает. Ладно, поехали назад. Блин, машину сегодня помыли не зря. Так, опять грязь. Давай. Это что, наши следы? Это наши следы, ну. И музыка такая как раз тема. Это не наши следы. Это один наш след, а другой нет. Так, надо со второй, наверное. Ты хочешь туда проскочить? ESP срабатывает. Ну. Короче, надо ESP сейчас отключим. Все, машину сейчас срабатываем. Если ESP отключим. Че она там не едет? Фига она там бурится, да? Ну что, дорога только туда. Ну смотри, там стоит Солярис, но он же как-то доехал до туда. Ну там получше, может, нет. По дороге дальше. Но он здесь не мог проехать, наверное. Здесь Ну, такой значит, дорог. оттуда Ну выехал. кого ты туда? Смотри, что там творится. Что там творится? Слушай, ты Ну, попробуй. вот здесь да. же твердая, видишь, земля-то твердая. Но, а здесь-то нет, блин. Что, туда все-таки поедем тогда? Что ты на лоб меня делаешь? Че? Сейчас палку бы надо вытащить из окна. Не, ну если следы машин есть, значит проехали же. Там куча лежит. Там нет. Блин, ESP надо было включить. А, я его включил. Теста у нас любит переключение. Может остановиться, я схожу, посмотрю. Да вон там выезд уже. Только главное как-то проехать на нормальную дорогу. Ура! Блин, столбу не снесло. Нормально. Вот там могли и проехать. Короче, сидит дебил, блин, тоже. Яндекс вообще нет. Не, Сейчас ну, опять едем куда? Ну до больницы уже доедем, тут чуть-чуть осталось доехать. Что-то не видно больницы. Да все равно машина уже устряпанная. Не, я просто хочу сказать, что за больницей есть хорошая дорога. Ну, посмотрю, как там это. Да нет, смысла туда не вижу Да, ехать. там- Короче, это областная больница, психбольница. Ну, хуже И не выглядит как-то непонятно. а ты прямо уже не проедешь, да? Да я проеду, почему? Хочу Просто вон смысл туда ехать? вывеска. Брось. Потому что нельзя на территории здесь, потому что надо. Приемный покой. Сейчас вам все выбегут, покусают. Мгм. Областная. Ну да, она областная психиатрическая больница. Так что-то она как-то смотрится ущербно вообще. Блин, сейчас психи поубегают. Офигеть.
Прикинь, застрять прямо здесь сейчас. Ну что, дальше не поедем? Чуть дальше проедь, чтобы я назад посмотрел. Там цоканье слышу уже. Смотри, тут стекол нету, Так она не работает. полиэтилена. Сегодня не работает. Сегодня же закрыто. Ух ты, а там что-то вообще капец страшно. А что здесь неужели жили вот здесь? Ну, жили, видимо, но часто, видимо, не живут. Хотя нет, вон окна есть. Лабораторный корпус. Нифига себе. Россия. Фонтан был. Смотри, так там будка вон синяя, красивая. Че, все, разворачиваемся? Давай до того здания поедем, до белого. А, кстати. Это же тоже корпус какой-то, вот. Сейчас кто-то, если будет цыкать, оставим здесь. Слушай, а вот здесь, скорее всего, все живут. Видишь, и тоже номер, тоже какой-то корпус. Это же все этот Ну, городок. городок, но... Слушай, вон машины там стоят. Тут асфальт пошел, главное. Может, дорога, кстати, есть уездная. Сейчас другая дорога была. Это что за больница, интересно? Так это и есть это все. Я думаю. Ну, вывеска-то там была. Ну тут видишь, все закрыто. Так, проедь. Смотри. Внимание. А вон покой какой-то. Но. Для кого-то тут покой. Там дорога? А, нет, никуда дороги нету. Ну, короче, только обратно. Куда? Ой, красота какая. Почему уехали мы из больницы? Решили не оставаться. А это что, школа слева, наверное, какая-то. Магазин. Кстати, надо вам магазин, нет? Ты ж хотел. Я хотел. А мы заходили же, да? Но мы не в этот. Да, окно грязное. Пожарная часть, получается. Это пожарная часть, наверное, точно? Да. Это супермаркет какой-то. Так, и вот оно, МЧС России. Слушай, а тут, смотри, вон еще этот БТР поставили какой-то. Слушай, смотри, открыто заезжать можно. Да? Да. Что, поедем? Ну сейчас на обратном, я не знаю, шлагбаум открыт. Ага, закрыли шлагбаум. Это тот выезжал. То есть по пропускам, наверное, здесь все. Короче, это какой-то МЧС-центр, крупнейший в стране. Сюда МЧСников сгоняют, обучают, они тут живут семьями. Да, в России написано. А это памятник, что-то связано с этим, с маяком, с аварией. Потому что 4 октября 2009 год, что-то. В честь пожарных, военнослужащих войск ГО, спасателей, отдавших свою жизнь во имя спасения других людей. А что было 4 октября 2009 года? Так, выехали мы из города Новогорный. Это Новогород? Да. В общем, дорога тут ухудшилась. А, это он туда, на то производство. А то что это за производство, хрен знает. Но это не котельная. Надо съездить. Давай съездим. Давай съездим. Посмотрим. Трубы, котельная. Сейчас это туда Ну вот смотри, котельная, ну если угольная только. Потому что видишь, черная дымка. А, ну хотя трубы, да, котельная, наверное, трубы здоровые. А у нас чем? У нас на газу. нас газом. Ну газ и еще есть этот, на всякий случай, если что-то случится, мазут. Я помню, в один день там дымило у нас-то. Потому что что-то мазутом. Наверное. Кстати, у нас что, медведь-то проснулся? Да его убили уже давно. Съели, наверное. Конечно. Слушай, ну что-то там так цивильно выглядит как-то. Что там, сколько памяти осталось? Не знаю, что было, честно.
Что это такое? Артаятская ТЭЦ, теплоэлектростанция. Как она переводится? Теплоэлектроцентраль. Централь. А, вон где написано. А мы смотрим и думаем. Поэтому озеро уже растаяло. Потому что тоже теплое. Может. Да, так она, видишь, растаяла тут только рядом. Что не будет падать. Так, еще в пути нам примерно 75 километров до Снежинска. Ой, ну дорога тут прямо идет. Attention, без специального разрешения запрещен. Так, ну мы тут не проедем, да? Мы уже в Озерску прёмся. В общем, мы приехали на дорогу, прямо это Озерск, закрытый город, где, Маяк. короче, хоронят всякие радиоактивные штуки, отходы. Они больше вроде ничего там не делают, или еще что-то делают. Ну, маяк предприятие. Ну, маяк, так это же и есть оно. Возьмите трубку. Акакуль, а мы в Акакуле тоже не были, да? Не было. Забилась в руль. Чё? Заехали в поселок Калиновый. Блин, что, они тоже направо поехали? Тоже вернулся. Что тут было? А, это и газа там дальше. Налево. Так, заехали в город Кыштым с северной стороны. Наверное, самый крупный город на этой территории. Интересно, как он через город пойдет или нет. Слушай, это, наверное, поворот где-то возле церкви.
общем, подъезжаем к городу Снежинск. Средний расход составил 8,3 литра на сотню. Примерно проехали 300 километров. Вот. И скажу, что разница все-таки в движках, ну, я чувствую между 1.6 и 1.8. В общем, я все-таки считаю, что движок 1.6 лучше, чем движок 1.8. А конкретно скажу почему. 1.6 ест меньше, примерно на 1,5-2 литра. При этом довольно-таки хорошо крутится. Но вот если в Крым пятером, машина ехала на ура. Даже в подъемы там М5, везде, прям вот как бумер. 230 лошадей по-любому, турбированная. Ну, это я шучу, конечно. Нет, она просто ехала нормально, без всяких проблем, без всяких лишних звуков. Этот же 1.8 двигатель, ему прям чувствуется, что тяжело пятерых вести. Он издает какие-то непонятные звуки поначалу при разгоне, что не очень нравится. Ну и, соответственно, жрет больше. Плюс масло жрет тоже больше. Поэтому, не знаю, вывод для себя я такой делаю, что все-таки 1.6 движок лучше, чем 1.8. Но при этом, к сожалению, робот АМТ 2.0 выпускает только с 1.8. Если бы выпускали с 1.6, то можно было брать 1.6 движок АМТ 2.0, и была бы вообще идеальная машина. То есть брать еще седан, а не кросс. Потому что седан все-таки управляемости намного лучше и подвеска мягче. В общем, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока, до встречи.